Серебряные свадьбы, негаснущий костер, серебряные свадьбы, душевный разговор. Выросли дети, выросли внуки, выросло тело, выросли руки. Что же мне делать? Значит, опять новые кольца им создавать. Но если без шуток, то приятное торжество у дочери обернулось прекрасной находкой в композиции создания обручальных колец. Развернуться негде, но есть варианты. 3 цвета золота и тончайшая отделка для разности фактур. Так и появляются линии и орнамент. Цвет насыщенней, линии глубже и понятней, как и в отношении к семейной жизни. Ярче, понятней, глубже. Помню день свадьбы дочери. Радостный, но с налетом грусти. Все-таки отдаю замуж. И не за мной эта маленькая девочка будет идти в балетную школу, а за другим мужчиной по жизни.